цыган. Ну-ка, налей-ка мне водочки. С Днем Защитника, так сказать. Что такое? Вот водка не идет, а там. Налей-ка мне воды налей мне. Ну, воду могу пить. Воду могу. Ну-ка, алкоголь если. Что такое-то? Не могу. Не могу. Совместно с вакциной алкоголь не употребляется. За не употребляется. Что, уроды, что, с ума что ли посходили все? Ну что значит не употребляется? Что за ребусы такие вообще для русского человека? Ну, напиши запрещено-то и все. По-русски-то можно писать запрещено. За запрещено.